Многие известные вам художники повторяли произведения своих предшественников. Для этого даже придумали термин «эмуляция». Условно «повтори и превзойди». Так Винсент Ван Гог вдохновлялся произведениями японского графика Утагавы Хиросиги. Именно его работы висели на стенах мастерской Винсента, который, в свою очередь, перерисовывал их и тем самым изучал японскую гравюру. Чтобы знать больше про художников и их произведения, подписывайся на этот канал, ну и на мой телеграм тоже. Хорошего тебе дня. Пока!